Что будет, если бренд, который позиционирует себя как производитель клавиатур, начнет делать и мышки? Появится вот такая M3 Mini. Давайте же как раз поговорим о ней в этом ролике. Приветствую, мои золотые, с вами Лиман Маклайм, а это традиционная разговорная рубрика, и сегодня я хочу поговорить про мышку от Keychron, как вы хотите называйте. Модель называется M3 Mini, и изначально я очень скептически относился к этой мышке, пока ее не потестил. Но она все-таки меня не настолько впечатлила, чтобы сделать про нее прям супер полноценный обзор, поэтому я занес ее в разговорную рубрику. Итак, первое, что мне не понравилось, это пластик. Он какой-то дешманский, что ли. То есть я не могу сказать, что это прям плохо, но по ощущениям, будто это какая-то офисная мышка. Да, литье у нее хорошее, но вот сам пластик, не знаю, в руке как-то ощущается не так, что ли. И у нее есть вместо резиновых боковин, как, например, у Razer, здесь такая текстурированная поверхность, чтобы лучше ощущался хват, чтобы хват был надежней. Вот. Колесико здесь в таком же примерно дизайне, надеюсь, видно. И оно приятное, кстати, вот одно из самых приятных колесиков, которые я трогал. Что еще мне попалось в глаза, как только я вытащил мышку из коробки, так это черные тефлоновые глайды, и я не уверен, что это прям хорошие глайды. Лучше поставьте там какие-нибудь универсальные точки, чем вот это. Хотя, ну, я бы не сказал, что это прям плохо, но даже у стрекозы VGN Dragonfly F1 с этим все было куда получше. И да, отдельное спасибо магазину Geeksite за предоставленную мышку. Если вам понравилась данная мышь, вы можете купить ее там же, а также много других товаров разных. Причем как клавиатур, так и аксессуаров, так и мышек и ковриков. И при этом еще вдобавок там продается сейчас VGN Dragonfly F1 MOBA с глайдами и 4К донглом в комплекте. Поэтому, если вы ищете данную мышку в России, не ожидая ее с Алиэкспресса со всеми приколюхами в виде стеклянных глайдов, обязательно переходите к ним и покупайте. А также Keychron M3 Mini, потому что некоторым все-таки такая форма отлично подойдет. Внутри здесь все примерно так же, как у всех китайских мышек. То есть стандартный Huana Blue Shell Pink Dot, который мне так нравится в микрике. Средняя кнопка мыши здесь это Huana черный какой-то микрик. Я не могу так сразу сказать. И энкодер здесь F-Switch зеленый. Не какой-нибудь там TTC, что меня чуть-чуть разочаровало. А сама сборка здесь прям классная, потому что все скрепляется всего на 2 винта и просто отсоединяется дно. Боковые клавиши вообще очень здраво тоже вынесены, что приятно, нет никаких дополнительных винтиков и так далее. Просто вытащили дно и получили всю внутрянку. Однако микрики на боковых кнопках это очень страшные какие-то микрики. Я даже не знаю, что это. Напишите в комментарии, если вы шарите. Порадовало то, что здесь жирный аккумулятор на 600 мА, что довольно много в отличие от других брендов. Хотя, по-моему, в стрекозе примерно столько же миллиампер в Pro Max и MOBA версиях. Сенсор здесь Pixar 3395, контроллер не Nordic, к сожалению, но он, скорее всего, встроен в новой версии этой мышки M3 Mini 4К с интересным 4К донглом в виде клавиатуры. Что ее отличает? Отличает ее форма, потому что она очень такая своеобразная. Такая форма, я думаю, подойдет тем, кто держит мышку вот так, сейчас, вот так, 2 пальцами и 3 пальца на ЛКМ, СКМ и ПКМ. Вот так вы держите. При таком хвате прям хорошо хватается она, что очень удобно. Горбинка здесь не прям сзади, как у той же Ninjutsu Sora, и больше похожа на Superlight от Logitech, но при этом все-таки чуть-чуть горбинка смещена с середины, и это получается какая-то ламзу.
Ламзу мини, но у нее талия прям с такими скосами, прям жесткими. Лично для меня это прям вообще не подходит. Но для тех, кто, например, раньше сидел на какой-нибудь Бладе, а у них есть такие мышки, где прям жесткая такая талия, я думаю, эта мышка прям идеально подойдет. Ну и для тех, кто держит 1.3.1 хватом, тогда эта мышка прям хороша. Сам пластик более-менее цепкий, в потных ручках возможно будет скользить все-таки. Дополнительно, что ее еще отличает, это софт, потому что он приятный. На всех китайских мышках один и тот же драйвер, они вообще не парятся. Здесь хотя бы сделали как-то более красиво, но при этом в софте даже нельзя DPI убрать, которые вам не нужны. То есть там всегда будет 5 штук, потому что смотрите, как здесь все сделано по индикаторам. И отдельно зачем-то здесь вынесена еще и кнопка смены частоты опроса, что для меня вообще бесполезная штука, я так считаю. Также мышка работает по Bluetooth, поэтому здесь переключалка как бы по ресиверу и по Bluetooth. Софт опять-таки приятный, там даже можно выключить Motion Sync, но при этом нельзя убрать ненужное количество DPI, которые будут, наверное, мешать, если кто-то часто меняет DPI. Например, раньше я ставил 800 или 1600, но тут придется прям полистать, я бы сказал. И напоследок меня чуть-чуть порадовала комплектация тем, что там разные виды ресиверов. То есть Keyron, видимо, думает, что такие мышки будут использовать не только там владельцы стандартных ПК, но и те, у кого, например, MacBook, где только Type-C. И поэтому у них есть ресивер на Type-C, ресивер на USB, а также у них есть еще переходник, где вставляется USB, и в этот USB вставляется ресивер на USB Type-C. Фу, и прям, ну это прям очень странно. Лучше бы они положили, например, 2 кабеля. Это вроде дает вариативность, но не думаю, что много кто таким будет пользоваться. Если же вы реально таким пользуетесь и вам нужен ресивер Type-C, то он здесь есть, и, наверное, это будет играть важный фактор в выборе вашей новой мышки. Что я могу сказать по итогу? Мышка мне понравилась, но форма ее прям очень странная, что мне она даже не зашла. По всем остальным параметрам, ну, обычная мышка китайская на 3395, хоть и сделана каким-то брендом. Софт приятный, глайды надо менять сразу же, аккумулятор жирный, хватает надолго. Что еще, в принципе, нужно от такой мышки? Поддерживает Bluetooth и радиоканал, есть текстура по бокам, чтобы лучше держать мышку. Как раз я думаю, в случаях, когда вот вы держите вот так мышку, там прям действительно лучше держится мышка. Вот. 57 грамм, кстати, весит, но это из-за жирного аккумулятора. Сама вот здесь поверхность, не знаю, зачем столько наклеек, но здесь везде сделана перфорация, и она нивелируется, по сути, вот этой толстой наклейкой, которая прибавляет также вес к мышке. В целом, я ничего про нее плохого не могу сказать, если, конечно же, ее не покупать там за 8000. По цене Dragonfly, в принципе, хорошая мышка. Одобряю. Пишите, что думаете вы про данную мышку, а с вами был Лиман Маклайм. Пока!